Фильмы ужасов с зимней атмосферой. Чужак. Ледяной холод и необъяснимое зло. Когда следствие заходит в тупик, а реальность начинает по-настоящему путать. Шершни. Снежные горы и борьба за жизнь. Ощущение, что в зимнем лесу проснулось нечто темное и очень голодное. Слэшер. 2 сезон. Заснеженный лагерь и полное одиночество. Когда старые грехи возвращаются за тобой вместе с первой метелью. Буря столетия. Остров, отрезанный от всего мира снежной бурей. Идеальное место и время для сделки с чем-то по-настоящему жутким. «Пусти меня». Вечный мороз и жажда выжить. Красивая, но очень мрачная история о секретах, которые спрятаны глубоко в снегу. Какой из этих фильмов тебе понравился больше всего? Делись в комментариях, я все читаю.